Каждый огонь. Стой. Obrigado. А вот теперь самое интересное. А вот самое интересное. Дайте 20 секунд. Стоп, стоп, стоп. Давай. Неси сюда. Э -э -э. Мальчик. <сас> да, вот это. Назад. Назад. Ну, только на рассказывайте голову, поднимайте. Новый канал, только Пошли дальше на микрофон. На Пластина с бронежилета Корсар, старый, который выпускался года 4 назад предприятием тм 3000 Были поставлены в эту часть, в эту часть. И в них караул унес службу. Это наша пластина, вы видите, она по конфигурации немножко отличается от той, которая сейчас. Но это вот наша металлокерамика. Как прошло испытание? Ваша оценка? У меня нет слов, вам все видно. Давайте, нам синхроны нужно, чтобы вы чуть, чуть рассказывали. Следующее. Бронепластина неизвестного поставщика. У вас на глазах вытащили из чужого бронежилета ее. Нет. А, ну я, ну я, я говорю, неизвестный мне производитель. Я честно говорю, это неизвестный вы, конечно, производитель. Значит, вот поймите правильно. Я не могу комментировать э, творение рук халтурщиков Я не знаю, что это. Это или для лопаты было, для лемеха, Я не знаю для чего эта сталь была. Разработана. Вот. Вот эталонный образец. Тем 3000 Форева Остальные. Где? Это винтовочный калибр, да? Цели, а абсолютно... Ну вы видели, стреляли из автомата РПК-74. Вы же видели, это было у вас на глазах. Ну, о чем речь? Давайте продолжим испытание. Давайте, а что давай? делаем?